Здравствуйте, на НТВ программа «Сегодня», в студии Яна Леонтьева. Виртуозная посадка. Пассажирский «Боинг» с отвалившимся колесом благополучно приземлился в Тюмени. Молочные реки в прошлом. Производители предупреждают о возможных перебоях с поставками молока. Свое место под солнцем. Отели Черноморского побережья активно развивают систему «Все включено». И Вачовский перезагрузка. Знаменитые братья-режиссеры, сменив пол, стали сестрами. Пассажиры и члены экипажа «Боинга», направлявшегося в Новый Уренгой, сегодняшний полет запомнят на всю жизнь. Как только от земли оторвался их самолет, от него оторвалось колесо стойки шасси. Но пилоты из этой, мягко говоря, непростой ситуации смогли вырулить. Решили вернуться в Тюменский аэропорт, из которого вылетали, и благополучно приземлили лайнер со 148 пассажирами на борту. Ольга Зенкова об умении не потерять контроль. К этой минуте все пассажиры, испытавшие серьезный стресс, уже доставлены в пункт назначения резервным бортом. А вот самолет, на котором экипажу пришлось совершить экстренную посадку, до сих пор находится на аэродроме Тюмени. Его осматривают следователи. Все произошло рано утром. «Боинг» авиакомпании «Ямал», на борту которого находились 148 пассажиров и 7 членов экипажа, вылетел из тюменского аэропорта Рощино в Новый Уренгой. Но буквально через несколько минут пилотам пришлось взять курс назад. С земли сообщили, что на взлетно-посадочной полосе обнаружено колесо от шасси. Как выяснилось, оно слетело со стойки после разгона. Совершить аварийную посадку командир судна Валерий Мартыненко решил в аэропорту вылета. Перед этим экипажу пришлось несколько часов кружить над городом, чтобы выработать топливо. Для предотвращения возможного происшествия на территории аэропорта был развернут оперативный штаб Главного управления. Привлечены силы и средства областной подсистемы РСЧС в количестве 198 человек личного состава и 60 единиц техники. Причину чрезвычайной ситуации, которая поставила под угрозу жизни людей, сейчас выясняют правоохранители. Они уже изъяли документы на самолет, чтобы установить техническое состояние «Боинга». Пока следователи решают вопрос о возбуждении уголовного дела, в авиакомпании уже приняли решение премировать экипаж, который благополучно посадил самолет на одном колесе шасси. Пилот совершил подвиг, посадив благополучно самолет без одного колеса шасси со 148 пассажирами на борту. Никто из пассажиров и членов экипажа не пострадал. Принято решение премировать пилота. Сейчас решается вопрос, на каком уровне он будет награжден. Летчики Заполярья – это легенда воздушного флота России. Вы подтвердили своими действиями это высокое звание. Благодарю вас искренне за спасенные жизни, за мужество и решимость при выполнении профессиональных обязанностей. В авиакомпании уже выдвинули свою версию случившегося. Там заявили, что к износу шасси могло привести плохое состояние взлетно-посадочной полосы в аэропорту Нового Уренгоя, где авиасудно совершило несколько сотен взлетов и посадок. Эту информацию предстоит проверить исследователям. Ольга Зенкова, Артем Епифанов, Юлия Бокова, Андрей Мошкин, Уральское бюро НТВ. 4 россиян пострадали в результате теракта в Тель-Авиве. Им всем будет оказана бесплатная медицинская помощь. Эту информацию уже подтвердили в нашем МИДе. Все произошло в израильском порту Яффа, который популярен у туристов. 22-летний палестинец набросился с ножом на прохожих. В результате атаки погиб турист из США. Ранения получили 13 человек, почти все отдыхающие из разных стран. Нападавшего полицейские застрелили. Это уже 3-й теракт в Израиле за сутки. Ранее в соседнем с Тель-Авивом городе преступник ранил ножом местного жителя. А в Иерусалиме неизвестный открыл огонь по полицейским. Пострадали 2 человека. Сегодня в Швейцарии должен стартовать новый этап межсирийских переговоров. Первоначально возобновить консультации по урегулированию конфликта планировали 25 февраля, но дату дважды меняли. Сейчас представители ООН вновь не уверены, удастся ли собрать все стороны переговоров. Пока и делегация официального Дамаска, и оппозиция в Женеву не прибыли. Ожидается, что диалог начнется только на следующей неделе. Между тем, в самой Сирии Российскому центру по примирению уже удалось организовать диалог враждующих сторон. В центральной провинции Хама и на нашей авиабазе Хмеймим прошли встречи представителей правительства и оппозиционных движений. Подробнее Алексей Ивлев. Больше 1000 людей, представители 80 различных организаций, партий, вооруженных группировок оппозиции из более чем 100 населенных пунктов в центральной провинции Сирии Хама приехали в город, чтобы здесь обсудить необходимые действия ради укрепления перемирия.
Мы понимаем, процесс примирения – это мужественный шаг. Люди, которые пришли сюда, их нельзя назвать проигравшими. Перемирие – это шаг к победе для всех. Этот первый столь масштабный диалог между сирийской оппозицией и правительственными силами стал возможен благодаря действиям Российского центра по примирению враждующих сторон. То, что мы видим сегодня, это истинное лицо Хамы, которое показывает, как нужно вести диалог. Это пример для всей Сирии. Еще одна группа тех, кто недавно называл себя противниками режима Башара Асада, собрались на российской авиабазе Хмеймим. Они внимательно вчитываются в каждое слово совместного заявления, только что набросанного на листке бумаги. Вносятся последние коррективы. Полностью принимая условия совместного заявления Российской Федерации и Соединенных Штатов Америки, как сопредседатели международной группы поддержки Сирии, мы готовы к участию в широком межсирийском диалоге под эгидой Организации Объединенных Наций в Женеве. 5 лет кровопролитной братоубийственной войны, почти полностью разрушенная страна, значительная часть которой оказалась под контролем террористических группировок ИГИЛ и Джабхат ан-Нусра. Желая лучшего будущего для своей страны, представители оппозиции обратились в Российский центр по примирению враждующих сторон с просьбой помочь в проведении этой встречи. Ее главным итогом стало создание инициативной группы, в которой вошли представители вооруженных формирований, религиозных, национальных и этнических групп, проживающих в Сирии и подписавших заявочные листы о прекращении боевых действий. Убеждены, что главной задачей на пути политического регулирования в Сирии является совместная работа по подготовке новой конституции страны. Собравшиеся также заявили о своем намерении приехать в Женеву на межсирийские переговоры. Алексей Ивлеев, Андрей Максимчук, телекомпания НТВ. В России автопробеги будут приравниваться к демонстрациям, а установка палаток в общественных местах к пикетированию. Соответствующие поправки в закон о митингах подписал сегодня Владимир Путин. То есть теперь инициаторы мероприятий должны согласовывать их проведение, подавать заявку не менее чем за 3 дня до проведения акции. И сейчас коротко о других событиях дня. Словения ужесточила условия въезда беженцев. Границу закрыли для всех, кто использует страну как транзит на пути в более богатые государства. Пускать будут только тех, кто хочет получить убежище именно в Словении. Ну и для них есть лимит – 600 человек. В США подводят итоги праймериз в Миссисипи и Мичигане. Среди республиканцев в обоих штатах лидирует миллиардер Дональд Трамп. Демократы со своим лидером пока не определились. Хиллари Клинтон одержала уверенную победу в Миссисипи, но при этом проиграла в Мичигане. Здесь ее обошел Берни Сандерс. Британские СМИ посчитали, во сколько Марии Шараповой обойдется допинговый скандал. Спонсоры один за другим отказываются от контрактов с теннисисткой. И в результате самая высокооплачиваемая спортсменка в мире может лишиться более 140 миллионов долларов. Больше новостей на сайте нашего телеканала. Сегодня в Москве сообщили, что переговоры об обмене Надежды Савченко невозможны до решения суда. Такое заявление сделала официальный представитель нашего МИДа Мария Захарова. Процесс над Савченко, который обвиняют в причастности к убийству российских журналистов, подходит к финалу. Сегодня в суде Донецко-Ростовской области она выступила с последним словом, в очередной раз не признав свою вину. Приговор Савченко начнут зачитывать 21 марта. Прокурор просит для нее 23 года колонии. По данным следствия, украинка в июне 2014 года проводила корректировку артиллерийского обстрела, в результате которого погибли корреспонденты ВГТРК. Сегодня появились сообщения, что в России могут возникнуть проблемы с поставками молока. Причина – новые правила сертификации. В прямом эфире к нам присоединяется ведущий деловых новостей Денис Талаев. Денис, и все так плохо? Уже не так плохо, как казалось утром. От чиновников сейчас приходят сообщения в духе «нас неправильно поняли». Молочные реки забурлили после приказа Минсельхоза. Он, как утверждают производители, требует от них с 1 марта обязательной ветеринарной сертификации каждой партии молока. Профильная организация «Союз молоко», по информации газеты «Коммерсант», попросила федеральные власти приказ отменить. В компании PepsiCo, ей принадлежат бренды «Домик в деревне» и «Веселый молочник», говорят, что выполнить требования Минсельхоза сейчас не может никто из участников рынка. Значит, вероятно, остановка производства и перебои с поставками молока в магазины. В компании Danone, это бренд Простоквашино, добавляют, если выполнять приказ, то придется увеличивать персонал на 1000 человек и переоснащать линии, а это поднимет цены на молоко на 10%. В Минсельхозе в эти минуты пытаются успокоить, мол, их приказ не так поняли, и обязательная ветеринарная сертификация на молоко начнет действовать только с 2018 года. Еще подробнее об этой теме мы расскажем в следующем выпуске новостей в 19:00.
Европейские биржи в эти минуты зеленеют. Завтра заседание Европейского Центробанка, и трейдеры надеются услышать на нем о каких-нибудь новых мерах поддержки экономики. Цены на нефть прибавляют 70-80 центов. Игроки снова верят в то, что основные производители черного золота смогут в этом месяце договориться о заморозке добычи. Наши ММВБ и РТС хоть отыграли часть утренних потерь, но по-прежнему в красном. Рубль дешевеет, но тоже не так сильно, как утром. На межбанке сейчас доллар 71,84, евро 78,80. Яна, об экономике пока все. Спасибо, Денис Талаев с экономическим обзором. Патриарх Кирилл возглавит общество русской словесности. Об этом сегодня сообщил сам глава РПЦ на заседании Патриаршего совета по культуре. Предстоятель заявил, что создать такую структуру ему предложил президент. Кирилл сразу согласился, так считает, что гуманитарные вопросы тесно связаны с духовностью и нравственностью. Также на Патриаршем совете, который проходил на ВДНХ, затрагивалась тема преподавания русского языка и литературы. Сегодня ЛДПР вступила в предвыборную гонку. Лидер партии Владимир Жириновский провел пресс-конференцию, на которой рассказал о планах на ближайшее будущее. Либерал-демократы собираются выдвинуть своих кандидатов во всех одномандатных округах. Жириновский коснулся и других тем, в частности, отдыха и импортозамещения в сфере туризма. Туризм внутренний. У нас прекрасные места, которые, так сказать, великолепные. А с июня по сентябрь хватит погреться. Чего на Азовское море никто не едет? Великолепное море. Чего обязательно в Турции туда? Одно из таких мест, о которых говорил Владимир Жириновский – Краснодарский край. Там готовы предложить комфортный отдых на любой вкус. Специально для тех, кто привык к заграничным курортам, внедрили систему «Все включено». И, по словам туроператоров, российский all-inclusive не отличается от зарубежного. Сергей Пикулин убедился. Эта машина-фильтр. С ее помощью рабочие метр за метром просеивают песок на городском пляже. На побережье уже готовятся к курортному сезону. Если мы такую готовность для себя определяли в прежние годы к майским праздникам, то сейчас такая готовность у нас есть в начале марта. Уже подготовлены наши пляжные территории. По данным регионального Минтуризма, больше половины 4- и 5-звездочных отелей Краснодарского края перешли на работу по системе «Все включено». Лидия с мужем и сыном приехали в Анапу из Самары. Говорят, раньше на море летали в Турцию или Египет. В этом году впервые решились попробовать российский all-inclusive. Здесь, я считаю, лучше. Ну, здесь наше меню, то есть привычное нам, с нашими вкусами. Все очень вкусно. Что не попробуешь, и напитки, и выпечка, и горячее. Все очень вкусно. В Турции, например, вот ребенку у меня тяжело было найти, это проблема была накормить его, потому что там специфические специи свои. Поскольку система пока работает только в гостиницах высшей категории, ценник соответствующий. Сутки на одного человека от 4-5 тысяч рублей. Сейчас до начала основного курортного сезона на Черноморском побережье по системе «Все включено» можно найти отдых и за 1500 рублей в сутки. Причем включать он в себя будет еще и оздоровление. Старые добрые пансионаты. Только если раньше это называлось отдых в санатории-профилактории, сейчас это оздоровительные комплексы и спа-отели. Лечебные грязи, минеральные воды, электрофорез, сероводородные ванны, трехразовое питание. Все включено в стоимость путевки. Ну, чем не Карловы Вары или Баден-Баден. Директор, она же главврач санатория, уверена, с all-inclusive главное не переборщить. Как врач я всегда была против системы «Все включено». Потому что приехать, есть с утра до вечера, пить с утра до вечера, потом они попадут к нам с радикостритом, с панкреатитом. У нас есть шведский стол, есть определенное количество спиртного, как называемая винотерапия, все. Но это не значит, что с утра до вечера можно есть и пить. Они с утра до вечера у нас принимают лечебные процедуры. По словам представителей туроператоров, в этом году они ожидают переход на систему «Все включено» не только отелей класса 4 и 5 звезд. Тройки и двойки, чтобы не потерять клиента, потянутся за крупными игроками. Сергей Пикулин, Сергей и Александр Полянский, Сергей Блинок и Екатерина Белоусова, НТВ, Краснодарский край. Сегодня стало известно, что знаменитые режиссеры, создатели «Матрицы» и «Облачного атласа», братья Вачовски, официально стали сестрами. 10 лет назад на перезагрузку в жизни решился старший Ларри и поменял пол. А сейчас младший последовал его примеру и из Энди превратился в Лили. О переменах брат 2 или сестра, кому как удобнее, сообщила не сразу. Совершить камин-аут ее вынудили журналисты. Все мировые издания уже пестрят громкими заголовками.
заголовками о главной творческой сенсации. Новоиспеченная сестра Вачовски опубликовала фото после операции и рассказала о нелегкой судьбе трансгендера. Кстати, у Лили Вачовски есть жена, которая полностью поддержала свою вторую половину во всех начинаниях. Пока это все новости. Всего доброго, до встречи.